Я по-польски, понимаешь? Ты поляк и хочешь научиться по-польски? По-русски, по-русски. Бо я приезжаю на Украину, и мне треба говорить. Но. Ну? А по-украину я не разбираю по-украински. Вот такие слова сам трошку инши. Ты поляк и не понимаешь по-украински? Не! А зохенвей! Ну вот то трошку инне. А русский остал в голове трошку. И разбирай. Ну хорошо. Ну, всего доброго. Давай, тебе тоже всего доброго.